Здравствуйте! Сегодня мы будем чистить камин моющим средством для посуды компании Greenleaf. Средство очень сильно концентрированное, поэтому мы разведем его в 300 грамм воды, буквально маленький ручеек. Ну вот достаточно. В любой помпушечке разведете, по-русски говоря, пшикаем. Это я вот пробовала. Один кирпичик белый, попробовала. И у кого есть камин... кстати, я забыла показать. Смотрите, я провожу рукой, это я мыла. Видите, копоть еще до сих пор есть. Но не так уже сильно. Я мыла другим средством. Сейчас мы помоем как раз компании Greenleaf. Зеленый лист. И здесь я вчера мыла. И еще раз помоем. Пожалуйста, что ли? Наша продукция стоит не очень дорого, поэтому можно ей пользоваться хоть каждый день. Вот там побрызгаю чуть-чуть. Там уж я мыть сейчас не буду сильно. Побрызгаю, посмотрю для себя, что там будет. Так. Берем любимую старенькую тряпочку, которую не жалко будет выкинуть. И попробуем. Давайте чуть-чуть здесь потру. Так, это я мыла, поэтому здесь, видите, как все чистенько. Ну уж, видите, чуть-чуть он еще, чуть-чуть еще что-то дается. Так, здесь. Здесь еще есть налетик тоже. Так, а теперь бы... на глазах. Павел, посмотрите. Это здорово. Это очень даже хорошо. Посмотрите. Какой восторг получат люди, у которых есть дома камин. Смотрите, фантастика. Вот. Смотрите. Вот тряпочка. Павел, перехвати, пожалуйста. Держи. Ой, я же забыла встряхнуть. Я забыла встряхнуть, чем мыло. Мылом. Смотрите, что у нас. Да, конечно, есть места, которые, извините меня, это же камин. Но я вижу, знаете, вот с этой стороны, чтобы только вот кирпичики снимать. А то там собачки у нас все бегают. Собачки не буду снимать. Вот видите, какая чистая тряпочка стала. Вместе с кирпичиками. Да. Ну-ка, еще раз. Ну, с первого раза я все понимаю прекрасно. И вы поймете, что с первого раза может не сразу. Потому что, еще раз говорю, копоть есть копоть.
Ну, во, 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 во. Налетик. Но все равно я довольна. Процесс пошел. Начало положено. Мало тряпочки взяла. Ну ладно, сейчас я вот так попробую. Вот. Вот. Я не знаю, как передает камера, но результат я вижу сразу. Извините, 17 лет так не оттиралась. Так что я думаю, это просто результат прелесть. Если, говорю, даже потратить 100 миллилитров, это я уже много взяла этого средства на всю очистку, то вот, смотрите. Видно, Павел? Видно? Да. Ой, ребята. Там уже темно просто. Да, я видно. покажу. Да, видно? Давай я покажу. Вот. Смотрите. Видите? Ура! Спасибо Гринлифу! Вот. Так что звоните, доставим, и ваш камин будет как новенький.